Саляму алейкум. В 295 году следующим аббасидским халифой стал Муктадир Билля. Для нас, мусульман России, этот халифа занимает особое положение. Так что же мы о нем знаем? Его полное имя Абуль-Фадль Джа'фар ибн Му'тадид аль-Муктадир Билля. Он пришел к власти в 295 году и правил до 320 года, то есть полное время его правления составило 25 лет. Когда он пришел к власти, ему было всего 13 лет, и поэтому, придя к власти, все правление государством он отдал Мунису Турки, то есть своему премьер-министру, своему вазиру Мунису Турки, и страной управляла его мама, которую звали Шагаб, которая в свое время была наложницей у его отца Му'тадида Билля, но затем он отпустил ее на свободу, женился на ней, и она родила ему сына Муктадир Билля. Так вот, придя к власти, можно сказать, страной, то есть на самом деле управляла его мама, которую звали Шагаб. Ну, конечно, историки описывают о ее благих делах, которые она совершала во время правления его сына, что она открыла очень много больниц, что она очень много выделяла средств для помощи нуждающимся людям. Но в связи с тем, что на троне был молодой король, который, то есть, ну, можно сказать, король-халифа, да, который, можно сказать, не управлял государством, управляла государством его мама и управлял государством Мунису Турки. То есть турки также начали управлять государством. Конечно, государство начало приходить в упадок. И, конечно, многим военным это не понравилось. И они решили сместить с должности молодого короля и назначить его дядю Абдулла аль-Му'тазза. И на самом деле у них это получилось. Они сместили с должности Муктадира Билля и назначили на должность Абдулла аль-Му'тазза, его дядю. Но этот переворот можно сказать, не было ему суждено продолжиться долго. И уже на следующий день совершили обратный переворот. То есть турки, убив всех тех, которые совершили переворот, и вернули на должность Муктадира Билля. И в итоге его дядя Абдулла аль-Му'тазз, известный арабский поэт, он правил страной всего лишь один день. То есть это, можно сказать, самый короткий срок в истории аббасидского халифата, когда кто-либо правил страной. Был халифой, то есть он был халифой на один день. Так вот, после этого власть опять вернулась к Муктадиру Билля, и он продолжал управлять страной. И, конечно, период его управления, он отличается тем, что очень, как говорят по-арабски, тадахулю ниса, да, то есть очень много женщин вошло в структуру управления государством, в частности, по причине его матери Шагаб, которая в 310 году назначила на должность Кады аль-Кудат, то есть судьи всех судей, женщину, которую звали Уасль Кахармана. Уасль Кахарман — это первый случай в истории ислама, когда женщина стала не просто даже судьей, а судьей всех судей. То есть она, получается, находилась в министерстве, вокруг нее были факихи, казия, то есть судьи, знатоки по фикху, по праву, и к ней приходили с жалобами, и она, советуясь с факихами, она уже выносила решение по какому-либо вопросу. Конечно, у историков неоднозначное есть мнение об этой женщине. Некоторые говорят, что она смогла установить порядок и помочь очень многим людям, которые попали в трудное положение. Но в этот же момент, конечно, многие другие называют это очень большой странностью, потому что женщина, то есть она не способна брать на себя настолько тяжелые полномочия. Но как бы то ни было, в 310 году мама Муктадира Билля Шагаб заподозрила Кахармана, то есть ее в том, что она расхищает государственное имущество, и вместе с ней, все, кто был вместе с ней, их сместили с должности. И в итоге в ее доме, как упоминается об этом Ибн Касир, нашли 1000 динаров, то есть современным языком это 1 миллион золотых монет нашли в ее доме, то есть заподозрив ее в том, что она эти имущества, получается, она забрала у государства, то есть было государственное хищение.
Так вот, я в самом начале сказал, что для нас, мусульман России, Муктадир Билля занимает очень и очень важное значение. Почему? Дело в том, что в тот момент времени на севере, то есть далеко-далеко на севере, далеко от аббасидского халифата, на территории современной России, а в частности Республики Татарстан, на этой территории, на берегах Волги, было государственное образование, которое называлось Волжская Булгария. Волжская Булгария, ханом которого, то есть правителем этой страны, был Алмуш. Алмуш, его называют Алмуш ибн Яльтавар, или называют Алмуш ибн Чалки, да? Так вот, это первый халифа в истории волжских булгар, который принял ислам. И, конечно, положение его государства было очень таким нестабильным. Почему? Потому что на западе было сильное государство Хазарский Каганат, и между аббасидским халифатом и Волжской Булгарией было огромное-огромное расстояние. Было очень много немусульманских стран, которые также угрожали Волжской Булгарии. И тогда Алмуш-хан решился на очень такой рискованный поступок. Он отправляет свою делегацию к аббасидскому халифе. Конечно, была опасность того, что эту делегацию могут перехватить, узнать. Но тем не менее он отправил делегацию с просьбой к халифе мусульман, о том, что он хочет, чтобы вся его страна, Волжская Булгария, стала мусульманской, и весь его народ принял ислам. И поэтому он просит от Муктадира Билля, чтобы он отправил ему делегацию, в которой будут ученые, факихи, преподаватели, которые приедут в Волжскую Булгарию и обучат людей исламу. И вместе с этим он просил у него финансовой помощи. Он хотел построить оборонительную крепость против хазарского каганата, чтобы больше не платить дань хазарскому кагану. То есть не быть порабощенной страной, зависящей страной от хазарского каганата. И, как бы то ни было, эта делегация все-таки смогла добраться до Багдада, до Дарус-Салам, и смогла встретиться с халифой, передали подарки Алмуш-хана, и было прочитано ему письмо, и тогда уже как раз халифа Муктадир Билля, выслушав это письмо, он решается отправить туда делегацию и повелел выделить финансовые средства для того, чтобы помочь Алмуш-хану в построении этой крепости. И вот обо всех этих событиях как раз рассказывается в книге «Вака'иль аль-Казан ва мулюк аль-Татар», который написал Мухаммад Мурад Рамзи, вот в 2 томах. Очень интересно об этом рассказывается. Также есть с тех времен вот, сохранилось тот, кто возглавлял эту делегацию, Ахмад ибн Фадлан. Он написал рукопись, которой как раз он рассказал о своем путешествии. Да? Она на русском языке тоже переведена. Называется она как вот книга Ахмад ибн Фадлана «Посла аль-Муктадира к царю славян». То есть болгар называли в то время, как их считали славянами. Да? То есть даже тоже вот Мухаммад Мурад Рамзи говорит, что болгар это народ, который смешался со славянами и с турками, поэтому их называли как славяне их называли. Да? Тоже на арабском языке, то есть это в основе своей это рукопись на арабском языке. Она на арабском языке называется как раз «Рисаляту Ахмад ибн Фадлан иля Малик Булгар». Вот, то есть на арабском языке тоже она есть. Кто хочет, может ее почитать. Так вот, эта делегация была сформирована и возглавлял ее один из историков, путешественников и ученых, набожных людей, которого звали Ахмад ибн Фадлан. И вот они в 309 году по хиджре, что соответствует 921 году по григорианскому исчислению, они выдвинулись из Багдада, направляясь как раз в Болгар, да, город Болгар, в Волжскую Булгарию. Конечно, в тот период времени это путешествие занимало очень большое время, и как вот описывают, что он целый год он был в путешествии, добираясь до Болгар. То есть где-то он останавливался долго, где-то их разграбили, где-то с них требовали дань. И вот он рассказывает, насколько было тяжело это путешествие, потому что ведь он никогда подобных
то есть природы, климатических условий он не видел, и даже скажет, что было настолько холодно, что как будто мы, говорит, оказались в аду, и к нам шел холод Замгарир из ада, настолько было тяжело, мы надевали на себя по 3, 4, 5 одежд, на нас, когда на нас, может, если посмотришь, то от нас было видно только лишь 2 глаза, мы все были укутаны в одежде, то есть настолько тяжело было, но все-таки они добрались, и в 310 году, что соответствует 922 году по григорианскому исчислению, 21 мая, эта делегация, она все-таки прибыла в Болгар. И, конечно, очень интересное приходит описание вот это, у кого есть желание, можете почитать, как это описал Ахмад ибн Фадлан. И когда он приехал с этой делегацией, то его встретил сам Алмушхан, и когда он увидел, что эта делегация все-таки добралась, доехала до них, он от радости сделал сажда, земной поклон Всевышнему, от радости того, что все-таки они приехали, он радушно их принял, предоставил им как палатку, да, место, где они должны были жить, или юрт, как это называлось в то время. И буквально через несколько дней, через 3-4 дня, Алмушхан собрал весь свой народ, всю свою семью, родственников, всех предводителей племен. И Ахмад ибн Фадлян вынес письмо Муктадира Билля, и в котором он зачитал это письмо, и сказал, что когда письмо читают, все должны встать, и весь болгарский народ встал и слушал письмо Муктадира Билля. И там как раз даже описывается, что он дает салям, и Ахмад ибн Фадлан говорит, необходимо ответить на салям, и все вместе ответили алейкум ассалям, и после прочтения письма, весь болгарский народ болгарской Болгарии добровольно принял ислам, вместе следуя своему хану Алмушхану, то есть следуя за ним. И как до рассказа Ахмад ибн Фадлян, настолько громко они говорили слова Аллаху Акбар, что даже земля сотрясалась от этого их громкого возгласа. Но Ахмад ибн Фадлан рассказывает интересные факты в этом послании, что я, говорит, приехал в Волжскую Булгарию и увидел, что уже ислам здесь есть, что здесь уже живут мусульмане. Например, он рассказывает, что здесь уже есть мечети, что здесь как раз наша особенность нашего региона, что у нас 1 месяц в году, то есть в конце мая, июня, не заходит время ночной молитвы, что они объединяют время Магриба и к Ясту вместе объединяют и читают эти 2 молитвы вместе. То есть о таких вот особенностях он рассказывал, да, и что они придерживаются ханафитского мазхаба, ведь он когда пытался исправить камат, чтобы камат не произносился по-ханафитски, а в сокращенной форме, они его не послушали, сказав, что мы будем все-таки по-своему делать. Ну, как там описывается, что Алмушхану не понравилось, да, что они не смогли сберечь денежные средства, которые им отправил Муктадир Билля, и поэтому он не принял вот те изменения, которые хотел сделать Ахмад ибн Фадлан. Да, и возможно, говорят, что если бы получилось бы им донести эти денежные средства на территорию Волжской Булгарии, возможно, у нас был бы сегодня не ханафитский мазхаб на территории Татарии, а был, допустим, как многие предполагают, был бы ханбалитский мазхаб, что Ахмад ибн Фадлян был ханбалитом, некоторые говорят, что он был шафиитом. Но как бы то ни было, он не был ханафитом. Да? Но Аллах так пожелал, что все-таки они остались ханафитами по сегодняшний день. Да? То есть мы остались ханафитами по сегодняшний день. Так вот после этого как раз Ахмад ибн Фадлян уже вернулся в Багдад, но уже он, когда возвращался, он уже возвращался через территорию России. То есть, да, он там, где сегодня находится Москва, на территории России, Украины, и через Черное море, через Каспийское море он уже обратно вернулся в Багдад. Как раз в 310-311 году он уже вернулся обратно. Вот такова была история. Поэтому, то есть, это как раз эта дата, 310 год по хиджре, 922 год, 21 мая, это официальная дата, когда ислам стал официальной религией на территории
России, на территории Республики Татарстан в частности. Это как раз то, что происходило как раз начиная во время правления Муктадира Билля, да, то есть это 10-й год, он пришел к власти в 295 году. Ну и затем уже до 320 года было правление Муктадира Билля. Конечно, оно не отличалось какими-то военными походами, потому что он большую часть своего времени, конечно, был занят дворцовыми делами. Говорят про него, что Ибн Касир описывает, что он очень много был увлечен женщинами, был увлечен развлечениями, но при всем при этом, конечно, Исмаиль ибн Касир отмечает то, что он был набожным человеком. Он никогда не жадничал, уделял очень много средств для помощи нуждающимся людям. Конечно, он также рассказывает про него, что он много совершал добровольных молитв при всем при этом, но, к сожалению, он не был тем халифой, который бы мог управлять государством, то есть сам, и поэтому государством управлял его вазир Мунис Турки, который впоследствии и убил его в 320 году, и уже следующим халифой как раз турки назначили его сына Кахира, сына Муктадира Билля. Вот. И во время правления Муктадира Билля умер один из выдающихся ученых, один из авторов сборников хадисов пророка, саллаллаху алейхи вассалям, это имам Ан-Насаи. Имам Ан-Насаи в 303 году, но о нем, иншаллах, я вам расскажу на нашем следующем уроке. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.